Что делать, если есть влажный кашель, насморк и температура 37,5? Ну, самая вредная температура, конечно, желательно при такой температуре ничего не давать, просто переболеть. И, ну, желательно большой объем жидкости, клизму обязательно нужно сделать. Вот, и промывать нос, горло промывать. С соленым растворчиком, можно с содой, можно с перекисью водорода. То есть просто помогать организму выводить всю эту грязь.